Привет, дорогие друзья! Давно не выходил на связь, давно ничего такого не снимал, но это не потому, что я не ходил на рыбалку. Как раз таки на рыбалку я ходил. Но из-за того, что времени у меня физически и катастрофически не хватает на эту самую рыбалку, скажем так, мои выезды получились не совсем результативными. И особо показывать там было нечего, хотя съемку я производил, конечно же, всегда, на каждой рыбалке. Мы вышли на лед, сами того не зная. Как будто, знаете, по проселочной дороге идешь, и непонятно, где начинается вода, а где уже земля прошла. Здорово. А вот Серега идет. Другой Серега идет. А я третий, который снимает. Я выходил на водохранилище за лещом. Я ездил за плотвой в нашу пойму и пытался погонять окуней на реке Ахтуба. Но первое место оказалось не очень удачным, но окуня я своего поймал. Теперь мы приехали на другое озеро. Здесь поглубже. Метра, наверное, 4. Здесь будет глубина. И из-за того, что времени было катастрофически мало, я выезжал только тогда, когда это получалось. Соответственно, я попадал под все невзгоды. То давление не то, то погода, то руки кривые, ну или еще что-нибудь. В общем, получилось как получилось. Зима началась у нас в середине февраля и продолжилась примерно по первую неделю марта включительно. Потому зимней рыбалки толком в этом году и не было. Ну, может, оно и к лучшему. Я занялся другими делами, немножко поднял, так сказать, себе харизму. В общем, получилось как получилось, не серчайте. В любом случае, я тоже соскучился по Ютубу, соскучился по своим роликам. Мой дневник уже давно не получал пополнений. В любом случае, я все-таки на рыбалку вырвался. И вырвался сразу за хищником, точнее за хищницей, за щукой. И в сегодняшнем ролике я бы хотел показать, что из этого получилось. Не сказать, что я хватал звезд с небес, но свои пару щучек я все-таки достал. Поэтому рад вас всех видеть снова на моем канале. Рад, что вы продолжаете оставаться со мной. Всех с прошедшими праздниками, которые прошли. Я отсутствовал и на Новый год, отсутствовал на 8 марта, отсутствовал на 23 февраля. Но у меня была веская причина. Я усердно работал. А потому... Че, погнали? Привет, друзья! Я наконец-то вырвался на рыбалку. Эх, эмоции переполняют. Единственное, нужно как-то теперь рыбу найти, поймать. Вода на ереке чистая. Красота. Ну, сейчас буду пробовать всякие приманки. Всякое. И буду пробовать ловить. Душмана очень много. Душмана. Очень много душмана. И прям бурлит вода. Сейчас где-то 6:30. Я так думаю, что может быть, если и начнет клевать, то часам к 8. А может и раньше. Поэтому будем пробовать. Тут уже от нас мало что зависит. Погнали. Первая в этом году. Первая красавица моя. Какая ты моя симпатулечка. Блин, ну ты... Спасибо. Ну отпущу, конечно, отпущу. Ну классно, блин, мужики. Ха-ха, щучка. Если поймаю большую, покажу дочке. Есть. Вторая. Кстати, вдоль берега опять щука вся стоит. Только отключила прям опять. Бах, поклевка. Ну, конечно, щукари такие небольшие, но все равно здорово. Ну, кстати, это в рот хватает. Здорово. Давайте еще раз попробуем. Так бывает, что да.
Можно с одного места эту щуку наловить. Кстати, на оранжевый глайдер. Пробовал на серебряный, на большего размера, на 7. Так ничего в итоге я и не клюнула. Ну вот, хоть личный дневник пополню новым видео. Хищник более-менее готов активничать. Ну, а мы со своей стороны его на это спровоцируем. Но паузы на всякий случай все равно делаю, потому что вдруг соблазнится и на паузу. Так думаю, что она может и на вертушечку здесь попробовать взяться. Но вот хочет она яркую приманку. Ну прям удар такой сейчас тоже хороший был. Ну, наверное, щука того же размера. Здорово, здорово. Места здесь, конечно, безумно красивые. Здесь и должно быть. Красота. На слайдер. Только на оранжевую. Она хочет по цветасти. На серебряную, короче. А? Нет. Ну, как вариант, можно попробовать. Вся возле берега. И вся в рот берет. Ну, мелковато, конечно. Ну, что делать? Какая есть. Сейчас щука сушеная стоит 1050. Это еще фирма Салма. Смотри, он вот точно такой же, как у меня стоит. На, попробуй. Да, попробуй. Если мне надо... О, окуневый. Хорошо. Смотри, как играть. Вот, у меня, видишь, вот такой же. У тебя струна? Нет. Лучше струну ставь. Угу. Есть струна? Возьми себе одну. Она вся у воды, она у берега вся стоит. О, какой тебе попутный. Так, это я сейчас себе на тебе вот этот. Вот за этот крепи. Вот здесь вот. Вот здесь цепляет. Я сам крутил. Вот здесь лучше крепи, потому что его там. Нет, привязывать. Видишь, в чем прикол? Играть начала, думаю, что не так. Ухо, видишь, какое? Чем меньше ухо, тем хуй. Для чего жесткость, она у тебя вот здесь вот цепляться не будет. И мелкое, ну все, она у тебя сразу будет. Здесь тогда надо ушко вытащил. Пять щук поймал. Такие небольшие. Вот. Серега одного окуня взял. Другой Серега одну щучку поймал. Ну, вяленько, как будто бы щуки мало. Хотя она есть. Поклевок было еще штук, наверное, сверху 5. Вот. Одна сошла. Вот такая рыбалка получилась в нашей Волго-Ахтубинской пойме. Показал все как есть, без приукрашивания, без прикрас. Щучка небольшая, но какая есть. В общем, всем пока, увидимся на водоемах.